Приватизация России правом юридической правоздатности и дейсдатности, что раньше она реєструвалася у державного регистратора, а не не правом правоздатності и дейсдатності.

Доволі да. думалося, Інна буде шукати, пошукає на контакти. Я зараз зв'яжусь з міським містомковом, шукаю я на контакт. Нам Олександрія надає всі свої ну, нормативну базу, всю. Рішення в оконковому сесійні. Якщо ми вийдемо на друг, і там, я думаю, люди адекватні, ми попросимо, і вони, я сподіваюся, вони нам нададуть всі свої статути, ну, там, нормативні документи, установчі документи, рішення в сесії, все, що приймалося. Просто я знову зауважу, що ми тіше. не винаходили цей висит, не йшли похидному шляху, не зробили так, як ми зробили попередня рада попереднього скликання, коли ми забили в бюджеті не гроші, не гроші на утримання цих прибудинкових територій на благоустрій. цих територій. кожному депутату забили ці гроші. Ми так зраділи, що у нас буде така сфарба для качелі, для лавочки, досточка. А вже картки сказали, що по кожному вашому цьому. Сляху по кожному стовбу, яка робить проект, і проект дійсно займає більше коштів ніж сама Чого робота. І це все діло в кінці кінців до кінця року лопнуло і закінчилося, і його більше ніхто не піднімав. Оце програма, та яка, якщо піти по державному шляху, а якщо піти за рахунок. А кто-то говорил, что вот эти неосвоенные деньги в конце потом на премию вышла работе, кому за да. ПК направляют. Да, да, да. Так или нет? Да, да, да. Ну такой анекдот ходил нет, на концерт. Нет, ну смотри, что кошки, кошки в Киеве, они вот. в спецфонде, они тоже в а куда вот Это куда? решением сессии перебросились собак 50 куда? тысяч на премиальный фонд ну, работников Ну так, знаешь, мы уже КГ там сделали, это же депутаты так да, проводили. Ну, ну, на УЖКГ? на УЖКГ. Инициатива депутаты, законодательная, от а кого искать Депутаты могут а депутат. депутат. Я что-то а не чувствую. Нет, так кто за те, я вот не в родной сессии, так уже не помню. Это вот. Чтобы у нас даже кошки выходили. Какие надо, что? Не надо, чтобы его выделили Марichi на 20 тысяч Во-первых, 10 тысяч. Да, их никуда не и на Остання сесія була чи перед останнім скликання, їх кинули на приморську 24 на проект. А а, але, я кинули, і зняли, і з благоустрою, та, я, та, я один виступав сама, по цьому році. Да. Да. Ну, на проєкт ну, на, ну, на приморську 24. Це було сильне рішення. а що брехню в нас є. Чем больше объясните, тем больше да. правда. Что, -что такое? Даже неинтересно. где этот да. да. а <laughs> проект, потом да? Есть. Проект есть. Проект есть и есть. Смеется тот, кто смеется. -то -то а давайте <laughs> по посов... собакам. <laughs> да. А что он бы третий не решал? Дивите, давайте вернемся это сюда кошки. Вы надо понимать, что кошты они больше виртуальные, чем физические. И если вы сегодня проактивизовали собачку и написали акт трудовых работ, то завтра, вот так, Россию не зайдут вам на рахунок. И это еще и треба выбивать. Ну, но я вам хочу сказать, больше. Районная служба тоже сделает сначала деньги, а потом работа. Да, ну, но не, не сделает. Но не працует так бюджетные службы. Ни, никогда. Но не бывает такого. И люди все, и... розуміли, ми бачили 10 тисяч за дамбу вже полгода і ще погода будемо долучити. Зрозуміло, що в відносинах з собаками так не бо це інше, це не договор патріада, там, і... Але ну, треба розуміти, що все одно у нас оцей зазор денег в ГРО має бути, який ми зможемо використовувати до того часу, поки нам надходять бюджетні кошти. Ну, це моє, моє бачення вже з того, що я зрозуміла, тому що бюджетна сфера і так. Ну, так для того Але, нам треба все зробити так. для того, щоб ці кошти потрапили на їх рахунок. Тобто, дивіться, оце завдання, щоб я прописую питання на п'ятницю на комісію, от я у мене є як відносини бюджетні, я ще запрошую, пишу сюди Наталі Константіна, ще не каже щоб ми прописали повністю схему взаємодії фінансово, як у нас це буде відбуватися. Інформацію про відборду я з'ясую, що ми себе пропонували, де і коли ми можемо використовувати, до кого звертатися, за скільки ми зможемо коштів там. Бо я не знаю, скільки в нас на рекламу закладено, чи зможемо випусктово чи ні, якщо ні, тоді де шукати. Знову ж таки, у мене є конкретні вже питання до Антоновича, як ми можемо. Я знаю, що він відповість, але треба все одно шукати ну, спільні штати якось домовлятися. Якщо волонтери роблять таку львіну так. частину роботи, то нам вже ну, точно треба шукати якісь способи йти на зустріч, щоб якось це проводити результати. Кого примещении вы решили, да? В какие вас еще я пыталась? Как годовать, утримывать, там, это все процесс по-бытовому, скажем так. В принципе, разумение тоже по-параднему да? Mm -hmm. У них кстати, средства волонтерские есть, это все абсолютно волонтерское. Они, они сейчас не идут на закупку продуктов. Это вот средства, которые допустим, добровольно перечислили, а они сейчас ждут.

у нас, да, да нам подкидывают, да. приносят. Вчера просто вот позвали, девушка я там вам принесла вот собакам, вот такого. Да, это, а а, а как вы думаете, уместно будет, может быть, действительно снять видеоролик какой-то? Единственное, что они сейчас на территории дали и там, на там да, на воля к... хозяйки, к... да, я так и... понимаю, которые... Ну вот я не знаю, как... Потому что я, я вижу смысл это не обязательно, рост, обязательно там где-то их э, снимать, там это, где, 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 они но есть. Но Тут надо ливо, сделать социальный спам ролик. То есть это не, не надо пролежать. снимать, как оно есть. А надо Ва сделать несущую да, мысль. которая людей. Дай мені якісь питання, або хоча б зрозуміти, що це питання є, і комусь мені там дійде про те, що то, Nhà, це є про це річ. <постереж> тобто мотивація така, щоб люди узнали, проблема є. Це словоські люди, які вирішують. Можна більше, щоб люди знали. Треба робити розуміти, тільки одновременно. Роба Рюка, Веселки, на сайті, ВВ, Борс, Ніку. У нас це також так. Я б не ідеалізував, я б не ідеалізував.

или обратиться. Вы в интернете просто забейте. Да. Просто люди Волонтеры по собакам или там лозунг про собак. Напишите, десяток роликов, Любой возьмите за основу. Вот это нравится в сценарии, а, -а, -а. Сценарий. это не нравится. Хочу вот это сделать с этого ролика взять, с этого. И вот, вот такая картинка будет. Да. И Видите, вообще это сом... отчет стосовно годования собак. Завтра я позвоню директору ВКК, они да. в принципе обещали, они уже готовы. То есть завтра на протяжении дня это решили. Да, будь ласка. Единственное, что ну, мулька там есть. Они могут, как это там, радости, как там, значит, радости. Ну, они говорят, чисто отходы, не колбасы. Не, ну, так разумеется, и можно что-то вы картон, крупы, да, это тоже можно. Выбросили в карту. Ну, опять же, ты когда-то нести В каком количестве это ж Слыхать пока. Сейчас зима, оно не портит. А э, куда, куда же у нас Дивіться, ну мы же можем домовиться з директором да, да. підприємства, Потому що да, нехай не воно скаже, не дадите, вы знаете, нехай воно у них буде. Нам а надо да. на сьогодні 3 кг. Ми сьогодні брика, нам выбриха 3 кг взяли. Какая нам потребность у вас? У нас килограмм на один раз на ну, несколько собаку. Сутки. в сутки. Да. сутки на один раз. А так а как раз, я раз. Сутки. сутки, все равно сколько. А потребно сутки. вы ну, сутки. сколько вы, сутки. вы два раза кормите, сколько вы каши сколько вам За, за в день, за два раза кормления. Два килограмма. Два килограмма.

я Пошел. говорил за отчетность. Вот когда... Вот здесь же страничка, да, развитователь, обязательно. Звит. Вот как Малецкий делает. Вот. Поступило столько-то дней, причем по дням, поступило столько, вытачено столько-то, и это все делает стимулирующие Системно. Вот и по пройдет год, вы скажете, ищите в ленте контакты. Системно. Вот отчет дополняется конкретно вот здесь на этой странице, и потом ты экселевский файл или там просто на какой-то странице ты каждую строчку заполняешь, и человек в любой момент переходя по ссылке видит, о, я же вчера дал денежку, а вот сегодня она уже появилась, ее показывают на речку поставить. И доверие, и тогда больше нести будет. А он, он маленький сам стоял, ему приносили. Если он не стоял, а мы принесли. Куда? Куда? У -у -у. Вот это доверие социальное. Почему мы везде про открытость? И вот что должно быть. У -у -у. И тем более, если это будет на борде, тем более, отчет вот там-то. И все, любой человек. И это стимулирует действительно да, поступление. Да, да, да. Люди будут верить, что это все честно и прозрачно. Они увидели свои 5 гривен, завтра принесут 10. Завтра увидели 10, сказали соседу, принесли 20. Добре, давайте еще те наспитания такие вот такие, тревоги. Смотрите, что он Давайте адресуем уже, да, конкретно, да, что мы делаем завтра, например. Так. Стали и начинаем делать. Ну, от вас вибор. Ну, давайте, да, информацию я здесь где мы можем, как и, да, и за да, какие ходы. поширение информации, по да. поездам, по опять же, там, по... по... В интернете... Давайте в сделаем там. там. Вы, ну, вы с Татьяной свяжетесь, с Александром. Угу. И задача какая? Чтоб, и, вот этот формат, который будет клеиться, он должен быть для бабушек читания. Угу. Лучше меньше информации, но конкретно. Угу. Бездомные собаки, решение угу. проблем, надо вот это и вот угу. это. И то есть, чтобы люди включались. Потому что, ну, честно, бабушка так, не это Второе. Мы уже можем туда ехать и там что-то делать. Да, конечно, Немало Немало какие бы можно уже за дня, пожалуйста. Я просто какой-то список, кто пришел, чтобы кто раз знал, кто это пришел. Если так кто-то пришел да. разбирать решетки красные, кто-то там работает. Пришел. Mm -hmm. Ну Ленина же уже не могу. Ну мало. Ну, как да. бы подмыть? Надеюсь. Да. Должно быть старшие, старшие, группы, которые за заводят... в этом заинтересованы, потому а? что а потом как тот мужик сменял. Ленин... Надо на КПП им дать, чтобы они, они заводили. Они формируют группу перед КПП. Заходят волонтеры. Мы сегодня в субботу 10 человек. Старший заводит, старший одна, вторая, у, нее, у них допуски, пропусклянский. Все. И они как старшие заводят и все, чтобы не на всех... Чтобы на всех потом, пропускать. что там, какого-то там строителя или кого? -то. Ну и строителя я им обеспечу. Да. Этот ну, пропускной режим. Соответственно, наверное, и, чтобы, чтобы общаться с людьми, наверное, если да. можно, в субботу, потому что вот в такое время там же света нет в гаражах. Вот если в такое время, вы с субботнего вечера приехать и со светом обойти или что-то, чтобы он вот света... А со светом что-то будет? А света нет. Да? Но ну, там требуется, чтобы засыпал и, в принципе, Как бы лечить. Я, я не пробовала, это а, так. Как бы а, кинуть или чинить. Но я думаю, так? Так? Ну, то, проблем, то, что, проблем не то, должно то, быть. Проблем не будет. Тем более, что они, это мужики, сделать, они занимаются они специальном рабочем месте. Комбинат. А, Поэтому он ну, какие-то это может заработать, какие не проладил, но может там просто фонарей какому-то не что-то а не проработать. Знову ж, таки, может они то бушные, да. ну, я не знаю еще правда. Вот пропускной режим написали, да, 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 да. Вот сразу же сделали. Ну и тогда да, девочек э, насчет вот этой денег, да, куда там расписать, какая сумма, что потом вам нужно Ещё а за какой... это этого вы свяжетесь с а Александром, да? да? Еще да. у меня да. вопрос. конечно, да, да, как, да, же как да, Я да, пошу в да, да. сама. Еще у меня вопрос вот этого штурма информационного. Там надо как-то что придумать, чтобы мы все вместе запустили по всем ресурсам. Там должна быть причина, следственная связь. Сейчас надо построить там что это, притулок. Для того, чтобы завтра мы уже начали стерилизовать собак, после послезавтра этих собак на улице стало меньше. И что, что вы просите а от людей? Там, волонтерскую помощь, деньги, материалы или труд, или там информацию, ну что вам нужно. То есть просто четко, емко. Мы сегодня делаем это, для того, чтобы завтра это, то есть вот четко выстроить логическое. И это людям не надо там расписывать, придите, помогите. И там просто надо вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. Они уже знают для чего. То есть тут четко. Если получится даже, вот переговорите Саша, может быть он инфографику Когда вы инфографике, то он сразу в глазах отпечатать, а плюс не для чего. Но. да, так проще читать. Вот, дальше. Что касается информации. Пока я узнаю за битборд, у нас все-таки есть значит, те ресурсы, которые мы можем использовать. Если мы говорим о использовании интернет-ресурсов, всех Здесь Нам надо такие в газеты в вордовском формате подать, потому что есть. Если интернет, то ну, какой есть макетик все равно... И нам надо разрабатывать сигнал, как мы будем друг друга говорить. я пошутил, но смотрите, когда там собирали на Холокост, они делали эти два мака, они продавали по 2 То же самое, вы можете э, придумать а, какую-то да? фишку, какой-то бантик в виде собачки или собачку в виде на шейке. бантика. <с На шейке> Продавать, типа как вот за 10 гривен купил, на 10 гривен помог собаке. Я помог собаке. И, а дети будут покупать как ординат. у меня 10 орденов, у меня 2. Ну, то есть это как скаутское движение. Найти девочек, которые эти ордена будут реализовывать. За проданных 10 орденов, тебе самый большой уровень. Ну, то есть это приводит в некоторую движуху, которая не только будет как бы возиться с собачками, а помню, еще какое то социальный соревнование. Я нет, ну а что вы смеете? Скаутское движение нахуй, так и работает по школам по сайтам, что по ты не купишь знаешь, на -то лекции по поводу да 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 говорю, собачку, собачку, до притуху, Откажись от рода, купи, да это да эта, да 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 в Доме культуры на да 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 Вы да это вот с другого, с другого вопроса. Дети заняты, и они не чувствуют причастность помощи к собакам и ходят с таким значком. Для них это вообще... Если бы они еще могли да, непосредственно участвовать... Не, ну, там, не ко всем собакам можно же детей подпускать. ладно, давайте, Потом волонтеры не отпускают. Да, Завдання для вас зрозуміло, да, і сподіваюся. Давайте озвучить ще раз ви свої, що ви маєте. Я ще раз своє, і ми зрозуміємо загально картину. Так... Значить, написати програму. Програму чого? Програму, щоб програму, програму. А, діяльності. Програму діяльності вашу часть. Потім связано землю. Давай даже вы ласкали, вы нам резюме и потом по трендим, пожалуйста. А будем трендим, да? Ну да. Ключи оставить, да? Легко. Дальше. Потом примерно прикинуть обращение на Бельбурге, как вы знаете. То есть макет, или хотя бы прикинуть макет, а мы ее потом делаем нормально в Список материалов для ремонта, для вольера, примерно сделаем. Ну, Ага, для на Фейсбук

продумать по матеріалам, то матеріал буде такі основні от вічі. То сім а, наприклад, дивіться, просто ті питання, які прописали ми, ось всі у нас буде працювати комісія в п'ятницю, в п'ятницю вони вже будуть на них відповіді. Тобто картина стосовно того, як ми можемо давати вам гроші, на чого, як вони должны бути розписані, що стосовно КПП. Ну я сумніваюсь, але треба шукати все до варіанти по полютам, по білборду. До годування собак, це вам завтра надам інформацію, вже завтра домовлюся, тому що завтрашнього дня можна буде вже і почати. От договір наш вже герой, як він ну, як, чим ми будемо керуватися. Ну і контакти, Олександрія Друг, теж я не вийшов, я б теж так виходить, щоб вони надали нам свою нормативну правову базу. Все. І тоді, якщо вам треба тиждень, давайте в попередньому домовитися на наступну п'ятницю. Якщо ви будете бачити, що ви ще не готові по матеріалу чи по всьому, ну то тоді будемо. Ради Бога, если раньше, да, но ну просто есть смысл, там, чтобы были какие-то чтобы мы разумели, кто что. То, что ну, да, мы там на телефоне, это само собой. Пытание <соцентрична> есть? Я пропоную завершить. А, Знаете, а что ты же что... обещала. В официальном случае, когда была попытка и поджога... а, Да, собак, да, а, мы еще... закрошивали подстаноками ВИЦИ на этот фонд. Был и не приехал, был беречен. Ну, и знаете, что мне так показалось, что вы, наверное, обижены, что там, у вас собак, куча по городу, а вы все сваливаете на милицию. Я же думаю, что у нас что-то не на милицию. Просто поесть поясните, и чем будет, вот, когда что-то сбывается. И кроме криминальных проведений, по відповідній статье. Всем слава Богу. На, то, на, той день. Да, на той день. <свят но, <свят> но просто знаете, я говорю, вы вообще проговорить, имело ли это место быть, действительно, ну, потому что, знаете, люди говорят, люди кажут, классно, но это давайте свои эффективные, ну, эффективные Я сказала, что да, действительно так и было, да, действительно есть, да, действительно выезжали, криминальная справа за початком, значит, открыто, я думаю, Ну, и шо, все А Спасибо. А дальше по А теперь по три.